81-й псалом. Вы можете не открывать, потому что вам будет неудобно. Написано, Бог встал сонми богов. Написано, Бог встал. Если Бог не встанет среди верующих людей, если Бог среди нас не станет, дальше ничего не произойдет. Поэтому первая наша молитва о том, чтобы Бог в силе и в славе пришел сюда на это место, чтобы Бог встал, чтобы это было место престолом Его, это было местом славы Его, это местом могущества, чтобы лично Бог сюда пришел. Итак, совершаем первую молитву, дальше продолжает группа пастора Василия. Господь благ, да? Почему я вас перебил? Просто хотел бы чуть-чуть сказать по поводу того, что если мы с вами знаем, насколько важно то, что мы сейчас, о чем мы сейчас молимся, что мы будем молиться с большим дерзновением, с большей верой, с большей благодатью, и с большей уверенностью, что сбудется то, о чем мы молимся. Я недавно, вот только что приехал в воскресенье с Англии. И я там увидел одного сына. Всего лишь одного сына Бога. Вы, конечно, знаете, что пастор Сандей один сын Божий, да? Один из сынов Божьих. Я видел еще одного сына. Божья мечта в том, чтобы мы с вами поднимали сыновей и ответственных сыновей во всех сферах жизни. Чтобы в каждой сфере, чтобы был хотя бы какой-то пастор Сандей, но в медицине для Бога, который покоряет медицину, который управляет и которым всем нужно слушаться. Чтобы в политике был хотя бы один сенс, который для Бога делает такую политику, не только в своей стране, но во всех других странах, что все вынуждены прислушиваться к нему. Нам нужно поднимать сыновей в средства массовой информации настолько сильные, настолько он специалист в его деле, что всем нужно начинать только стучаться к нему каждый день. Как ты это сделал? Что нам делать? Нам нужно сыновей, которые будут специалистами, которые будут не только специалистами, но которые будут одержимы Богом и Божьими целями настолько, что во всех они настолько специалисты, что никто не может делать то, что они делают. И настолько хорошие, что все другие специалисты и все другие граждане начинают стучать к ним и спросить, как вы это сделали. И настолько одержимы Богом, что они могут стать Божьим микрофоном и Божьим устам, чтобы убедить, не так, как еле-еле, а убедить каждого прийти к Богу, что только Бог ответит. Вот я видел одного такого брата в Англии, и хочу вам рассказать об этом. И хочу, чтобы вы послушали, потому что будет вам задание сейчас скоро. Именно сейчас вот Бог мне это дает, что это может нам дать, и насколько мы должны к этому серьезно относиться, пока я сейчас молился. Этот брат, врач, учился на окулиста, да, или как называется? На окулиста. Глаз, специалист по глаз. Он профессор, но он настолько одержимым идеям того, что как верующий должен быть первым, он может все делать, что он получил столько премий по окулисте, это самое, что это недостаточно ему. Что когда он учит лекции, окулистов в Америке, все специалистов, 30 тысяч человек подключаются по интернету, по залу и слушают его, что он новое скажет. И как он это добился. 30 тысяч только специалистов по глаз. Это с одной стороны. А потом с этого он перешел сам, себе сам учит. Сам повышает свою специальность. Перешел на гинекологию. И делает открытие по гинекологии. Сейчас последнее его открытие, это как резать, как делать операции лазером, без
без ножа, без капеля, да, без капеля. И он носит, и, короче, что он говорит? Он говорит, он говорит, я приеду к вам, потому что он считает, что он получил уже большое благословение от пастора, от нас. Потому что он просто раньше добивался этими успехами, чтобы показать, что он как верующий. А я сейчас хочу ему донести до него, что не только как верующий, надо достигать эти успехи, чтобы Царство Божие принести. И с того времени, как мы в первый раз с ним встретились, теперь все средства массовой информации по всему миру ищут его. Мало того, что он в области еще 5 областей медицины, он так стал ведущим, открытие делал. Он делает открытие во всей сфере медицины. Но оставил потом медицины, потому что его дети начали расти, и он начал заниматься с ними по образованию. И теперь его дочка впервые в истории Великобритании, по-моему, первый ребенок, в 11 лет, или во сколько, 9 лет, по-моему, 9 лет сдал первый. В 11 лет сдал экстерно среднюю школу, программу среднюю школу, которая там делают 12-13 лет. Но, 16, прошу прощения, 16-17 лет. Вот вместе 17 лет, чтобы закончили школу, да? Она закончила в 11. И вся страна загудела. И причем получает, допустим, по математике, получает 90%, не получает 90%, а 100% оценки. 11-летний ребенок делает программу не 9-классный, или не 5-классный, или 6-классный, который она должна была делать. А 11 лет должен делать программу 9-летний класс. 9 классов. Правильно говорю? Вот. 5-классовый. Она должна была сделать 5-классовую программу, но вместо 5-классной программы делает 11-классную программу. И так хорошо, что вся страна гудит. Теперь ей 18 лет, и она должна была поступить, она получила называется, как бы 100% по всем высшим баллам, по всем предметам. И она должна была поступить в институт, чтобы учиться дальше. И Гарвард, Оксфорд, какой-то там, Кембридж, ей дали 20 scholarship, как это, стипендий. 20 ведущих университетов мира приглашают, чтобы бесплатно она училась. А потом Кембридж и Оксфорд, она поступила учиться на первый класс, на первый курс, а ей говорят, не надо первый курс, надо делать на бакалавре, надо. Там в Англии есть бакалавре, а потом магистр. Они говорят, не надо первый курс, не надо бакалавре, не надо первый диплом, надо первый уровень, не надо. Надо сразу магистру, программу на магистру. 18-летний ребенок сразу на магистру пиши диплом, говорят. Ну, пиши экзамены. Они говорят, зачем, что ты будешь делать там на первый курс? Ты чудеса. Но это одно дело, это только один ребенок. У них 5 ребенка. Детей. А потом у них есть, а потом они второй ребенок сдал ту же самую программу в 9 лет. Это 3-й класс должен быть. И в 3-й класс закончил все программу 11-классный. Там в Англии у них 12-й класс. 12-й классный. Закончил всю программу и все на отлично. И тогда, профессоры начали говорить, что это невероятно, но это возможно только по науке, по вычислительной науке, как математика, физика и так далее. Как по точной науке. И это говорит, что нет, это не точная наука, это Бог. Библия говорит, сделай вас главой, а не хвостом. Он говорит, давай возьмем неточную науку на 9-летний ребенок. Взяли неточную науку, взяли литературу, где нужно думать, потому что они говорят, гуманитарку, они не успеют так. Когда сделали гуманитарку, мало того, что получил это как 100% оценку, 5. После того, как получил 5,
они сделали проверку через 2 месяца, как оценку. Сказали, что это не просто пятерку или отлично, она получила отлично плюс X. Супер отлично, что поэтому степени. Представьте себе, это одно дело, да? Это 9-летний. А потом у них сейчас растет 6-летние дети, близнецы. 6 лет. Еще одни чудо. И в 6 лет, это 1 класс. В Англии 6 лет это значит 1 класс. То есть надо пойти в 1 класс. И вместо того, чтобы пойти в 1 класс, эти ребята, он так учил их, что они начали сдавать, они закончили, программу в 12 лет, 12-классный. Представьте себе, 12 лет, математику, причем это же самое тяжелое по математике. Самая тяжелая программа. 12-летний класс, 11 класс или 12 закончили 6 лет. И вы знаете почему? И он говорит, не только потому что мои дети, потому что все профессора и телевидение начали говорить, это, наверное, гены у них. И он говорит, что это не гена, это Слово Божье, гена Иисуса Христа. И он начал им говорить, что приведите все отступников, все, кого выгнали из школ. И начали присылать к нему, все, у которых выгнали со всех школ, что невозможно учиться. Которые не то, что двоечники, а то, что не способен вообще учиться. Там, где нету гена, ничего. Как? Подняло этих людей. Он не только их поднял, их выгнали, допустим, 5 класс, 6 класс, и уже на следующий год они уже не надо учиться до 11 класс или 12 класс. Они тоже досрочно все закончили школу. Благодать и мудрость на нем. Благодать и мудрость на нем. Это только в сфере образования. И сейчас он помогает школе, он проповедует церквям, что начните школу, потому что там государство, наоборот, умоляет церквям начинать общеобразовательную школу. И он говорит, что я могу вам помочь, чтобы ваши студенты сдали на такие, это самое, что государство будет платить вам 20 миллионов, да? 25 миллионов. 25 миллионов фунтов. Это значит 50 миллионов долларов государство будет вам оплачивать, потому что вы начали школу. И потому что ваши дети успевают. И вы будете учить их Библию, что хотите. Это только один человек, который вошел в сферу образования. Он может покорить всю страну. Только благодаря тому, что он стал сыном в образовании. Представьте, о чем мы молимся, Это только в образовании их ищут. Мама сейчас, это я уже уговариваю маму, потому что она выходит, она отвозит детей в детский сад. Вот эти ребята, дети еще в детский сад ходят. Она водит в детский сад, и все журналисты караулят ее, чтобы дать интервью. Как жив Бог. Причем, если вы только у себя, медицины, как он. Сейчас он начинает осваивать компьютер. И он говорит, что компьютер, мы думали до сих пор, Билл Гейтс, самый умный человек. Он говорит, я стою на Слово Божье. И я начинаю осваивать компьютер. И своих детей поднимать, чтобы они стали умнее еще. Он разработает методики, уникальные методики. Программы. Допустим, другой человек, представьте себе, еще один из его учеников. Он начал такой воскресный, не воскресный, школу по субботам. То есть все отступники, пускай они ходят по школу обычно, но по субботу, как это называется, как бы факультатив, он обучает их отдельно. Только раз в неделю. Эти все люди сдают эти экзамены, учатся только раз в неделю. Один день в неделю. Фантастика или нет? Не слышу вас. Только по субботу он занимается с ними. Остальные только домашние задания. Да, они учатся у него, он занимается ими только один раз в неделю. Наоборот, учителя же
каждый день, понедельник, вторник, все школы мира. Он говорит, это все усталое, устарело. И они приходят на занятия, все проставляют. Вы знаете, что начало случилось? Буддисты, индусы, мусульмане начали возить детей к нему. Что еще они делают? И они все говорят, вот на тебе чек, подписанный чек. Напиши, какую сумму хочешь. Только 8 нашего ребенка. Напиши, какую сумму. 1 миллион, 2 миллиона. Только чтобы наш ребенок учился у тебя. Представьте себе, какое это дело. Сын один нашелся в образовании. А если такой найдется в медицине, во всей сфере. Мы все можем. Я говорю ему, как это так? Он говорит, что написано, что мы имеем Христов. Если Христов, единственное, что нужно, он говорит, я занимаюсь. Он говорит, я очень сильно много занимаюсь. Я копаю, ищу, занимаюсь очень много. Если Христов, единственное, что нужно добавить к этому, это заниматься. Он говорит, я начал просто самообразоваться, заниматься. Он из Нигерии. И все, Англия, развитая страна, все профессора университета, все Америка, все покоряет мир благодаря образованию. Чему я веду? И он сейчас говорит этим церквям, начните школу. А они говорят, ой, мы не знаем, много проблем, балават, как говорят, балават много, или как, волокит много, зачем, головные бои, зачем? Он говорит, 25 миллионов вам дадут. Люди его не понимают. Поэтому, когда я приехал, я его поставил на сцену, сделал ему такую рекламу, он в шоке был. Он стал, начал его все воспринимать и так далее. Я говорю, если надо, мы сами поедем в Англию, школу откроем. Но здесь, короче, к чему я это все говорю? Вот это один пример, да? И он говорит, я приеду в Киев, благодаря тому, что вы меня сделали. И сегодня, пока я молился, только до меня дошло. Я его приглашал раньше, просто чтобы он посетил. И он говорит, я хочу посетить вас, чтобы вы собрали, только при одном условии. Соберите все ваши учителей, которые есть. Я им дам этот секрет. Соберите учителей. Он говорит, я неделю их буду учить, и все. Они начнут выпускать, но он говорит условия. Только церковных людей сначала. Эти учителя должны сделать школу, как бы экстерно, для детей школы, чтобы когда они начнут получать результаты, чтобы не пошли искать причину в их школу, чтобы не пошли искать причину в родителях, чтобы они пришли в церковь и знали, что это Бог это сделал. И ты знаешь, что Бог мне сейчас проговорил, когда мы там, почему я сюда пришел быстренько. Бог мне сказал, вам надо это сделать, и что все, кого мы ищем, как же до них добраться, вот они вот так сами прибегут, и сами начнут умолять нас, возьмите наших детей. А эти дети будут научены Господом, они будут покаяны, они будут первыми, и вот как следующее поколение руководителей Украины выйдут. Из России будут присылать людей, из Азербайджана, из Баку, из всех стран, с Прибалтики будут присылать людей. Со всего, это самое. И мы будем воспитывать следующих президентов, следующих премьер-министров, следующие гены. Аллилуйя! Поэтому и Бог мне прямо сейчас сказал, не жди, пока Он даст вам дату. Вы скажи людей, пускай сейчас же. На этом посту начали записываться все учителя. Он в начальной школе, старшей школе, университета, профессора, преподаватели. Неважно, где вы учите, где вы преподаете. Ну, да? Вы поняли, да? Неважно, где. Учителя все, пускай записываются сейчас. Мы выясним здесь вот. После, не сейчас, во время перерыва, вы будете сюда заходить и записываться. Но он говорит, не только учителей научу. Он говорит, все аспиранты, все, кто учится в аспирантуре, и все, кто учится в университете, магистратуре или где, в университете вообще.
Он говорит, я вам хочу научить и показать вам, как вам закончить. Если вы на первом курсе, или на втором курсе, или на третьем, как вам закончить университет досрочно и сдать все экзамены лучше всех. Вам тоже надо записаться, всем студентам, все учащиеся. Так, надо их все записать. Это 1000 мы должны иметь. А потом в церкви надо будет делать объявление. А потом третья категория. Все медиков. Медсестра, врач и так далее. Он научит вас, чтобы делать операции, чтобы сделать это самое без ножей, без капелей. Он учит это все научить. Представьте себе, все медики, все это самое, сделайте список. Нам надо иметь список. Потому что когда у нас будет большой список, тогда будет больше стимул. И я хочу, чтобы мы не только сделали, это самое, короче, мы посмотрим, какой список мы будем иметь. А потом мы пригласим людей из Министерства образования. Потом пригласим представителей из Министерства правоохранения. А потом, что Бог сейчас мне положил на сердце, я выйду вместе с ним и с нашими профессорами, и мы будем делать это самое, пресс-конференцию. Мы сделаем пресс-конференцию, мы переведем все его заслуги, все его орденов, переведем на русский, поставим в интернет, раздадим все, и потом мы вам скажем, какое время он приедет. И чтобы вы готовы целую неделю, надо выделить, чтобы он учил. Это только один сын. Кто из вас знает, что таких сыновей должно быть? Представьте себе 1000 таких, одна только 1000 таких людей. Не надо даже 1000. И программистов. Еще кто понимает, кто работает по компьютеру. Не просто работает, а программисты и компьютерники. Компьютерщики. Если компьютерщики здесь, тоже запишитесь быстренько. Компьютерщики и программисты. Или кто увлекается компьютером. Если вы любите работать по компьютеру, вы программисты, или просто вам нравится работать, он хочет вас научить, как перегнать Билл Гейтса. Как капать компьютер и создавать такие системы, которые зовут вам такие деньги, о которых можно только мечтать. Итак, компьютерщики, программисты, кто очень увлекается компьютером, вот. Представьте себе, что происходит, да? Кто из вас знает, что у Бога мы все такие? И я ему говорю, в чем тайна? Он говорит, мой сын, 18-летний, говорит. Моя дочка говорит, 18-летняя, говорит, что она поняла, и она где-то высчитала, и я это учил вас, что успех принадлежит только тем людям, которые готовы терпеть боли, которые готовы заниматься, несмотря на боли, несмотря на неприятности, но заниматься. Если вы готовы заниматься и терпеть боли, вы можете и Билла Гейтса обойти, и стать номер 1 в Украине. И таким образом, когда у нас начнутся результаты, нам дадут, мы тут же можем начинать школы, сколько хотим школ создавать. Хотя нельзя пока религиозную школу создать. Но когда результаты начнут приходить, тогда все будет. Вы понимаете, о чем мы молимся? Надо, чтобы именно этим мы занимались как пастора. Поднимали сыновей. Вы знаете, какой сын? Это то же самое, что у нас сколько стран в мире? 200 стран. Зачем нам, вот Кока-Кола, допустим, вы слышали за Кока-Кола, да? За 100 лет Кока-Кола и Пепси-Кола завоевали весь мир, перекрыли весь мир. Кока-Кола сейчас можно найти любое село мира. То, что Иисус нам сказал сделать, пускай Евангелие будет проповедовано где? По всему миру. Во свидетельство всем народам. Тише. Это 2000 лет тому назад Иисус дал нам поручение. И за 2000 лет нам не удается во всех народах. Но Кока-Кола за 100 лет. И я говорю, что это позор церкви. Посмотрите на пастора Сандей. Мы здесь появились в Украине 13 лет тому назад, да? Или 14 лет. И за 14 лет, пускай кто-то в Украине попробует сказать, что он за Бога не слышал.
Хочешь, не хочешь, услышишь. И я говорю о том, что, слушай, нужно только 200 таких пасторов Сандей в духовной сфере, по одному или по 10 таких, как вот этот профессор, в других всех сферах. Только 200 пасторов Сандей, и любая страна захвачена. 200 человек. И не надо 100 лет, вот 13 лет, 10 лет. Поэтому, почему я говорю, то, что мы молимся за сыновей, чтобы Бог поднимет сыновей, которые возьмут авторитет и контроль над миром и будут править землей для Бога. Это актуальнейший вопрос, актуальнейшая проблема, молитвенная нужда. Правители, судьи, которые будут принести славу Божию. И таким-то образом только мы можем накрыть землю славой Господней. Итак, сегодня, завтра, во время всех постов, мы будем объявлять по поводу этих 4 пунктов. Чтобы каждый день люди записывались. Посмотрим, сколько мы запишем. Может, побыстрее придется нам вызывать. Столик там будет, столик здесь будет. Хорошо, давайте будем продолжать молиться. Кто понял, до кого дошло, о чем мы говорим? Насколько сильнейшее это дело. Аллилуйя. Итак, Исайя 2 глава. «И будет в последние дни гора Дома Господня, будет поставлена во главу гор». Скажите аминь. «Возвысится над холмами, потекут к ней все народы». Скажите аминь. «И пойдут многие народы и скажут: придите и взойдем на гору Господню, в дом Бога Иаковлева». А это же церковь. Слушайте, и что там будет в доме Иакова? «И научит он нас путям, и будет своим путям, и будем ходить по стезам его. Ибо от Сиона выйдет закон, и слово Господне от Иерусалима». Итак, то, что мы сегодня нам пастор рассказывал, это для нас, как бы сказать, вершина веры, которую мы должны достигать. Это для нас как бы якорь, закинутый туда. И Библия показывает нам, что люди в последнее время, это значит, мы сегодня в последнее время хвалимся компьютерами, хвалимся космосом, хвалимся достижением. Но это космос не избавил от наркомании, от разводов, от рака, от болезни, от проклятий, от разрушения. Это ничего не дало. Это ничего не дало. Но мы видим, что Бог воздвиг этого человека в церкви на горе. И люди говорят: на тебе чек, без цифр, пиши сколько хочешь. Научи моего ребенка путям этим. Научи моего ребенка истинам этим. Научи, потому что наши школы, наши университеты, мы посылаем туда детей, они оттуда возвращаются наркоманами, они оттуда возвращаются бомжами, они оттуда возвращаются конченными людьми. А в вашей школе вы взяли таких людей, которые повыгоняли из школ, и вы сделали с них человека. Научи что-то за пути. У нас есть деньги. Вот тебе чек, пиши хоть 3 миллиона, хоть 5 миллионов. Но у нас нет этих путей. И Бог говорит: вы, мои дети, вам принадлежит ученикам тайны Царства Небесного. Вам принадлежит то. Этот мир приходит к тупику со всей ее наукой, со всей ее деньгами, со всем ее величием. Он приходит к тупику. Духовному тупику, моральному тупику, в тупику во многих вопросах. И Бог говорит: слушайте, как раз это последнее время, время развития политики, время развития атома, энергии, время развития компьютеров. Это время будет кризис. И в это время я хочу поднять свою церковь. На горе Сионе открыть тайны ученичества, тайны во всех сферах. И слушайте, у нас сегодня необыкновенное собрание. Когда что-то великое происходит в городе, собирается город. Когда что-то было в Израиле великое, война или что-нибудь, собирался весь Израиль. И они 3 раза в году собирались, а потом собирались по особенным случаям. И сегодня у нас что-то великое, потому что собрались многие страны здесь. Украинцы, белорусы, американцы из разных стран. И значит, это событие что-то особенное. Поэтому я хочу придать этому посту статус международного, чтобы мы это знали, чтобы мы это делали, что здесь высокая гора, не городская, не сельская, не даже ни одной страны. А эта гора, на которой мы собрались, она международная. Воздайте славу Богу. Она международная, эта гора. Аминь. Международная. И мы сегодня духом веры во Христе будем видеть все народы.
В Боге видят все народы. И сегодня мы будем молиться, чтобы Бог дал такую благодать народу, дал такую мудрость народу, дал такую, чтобы скажем, Господи, ныне пришло время исполниться этому слову. И скажем, как Мария, да будет нам по слову Твоему. Пусть, Господи, придут люди на гору и увидят наши церкви, в наших семьях, в наших учебных заведениях. Такое, то скажут, мы оставляем все, научите нас путям Божьим. Аминь. Поэтому давайте встанем на ноги сейчас. И после такого свидетельства, это свидетельство зажгло веру, это свидетельство зажгло дух ваш, это свидетельство, как Петр говорит, возбуждаю смысл, оно зажгло вас, оно как спичка черкануло, и ваш дух загорелся. Поэтому высвободите то, что в вашем сердце. Аминь. Слава Господу. Хорошее откровение, да, что каждый может стать отцом в своей сфере. Физики, химики, в любой сфере деятельности, бизнесмены, политики. То есть Бог открывает пути, и Бог хочет, чтобы на этой земле мы все возросли, и через Него, и через Него выполняли Божью работу. Давайте будем дальше молиться. Следующий пункт, 3 номер. То есть 4, я извиняюсь, да. 3, 4 ряд. Не все, я смотрю, вышли. Почему не вышли? Давайте быстрее сюда. Не, а вот там не все уже сидят некоторые. Да, чтобы Божья справедливость и праведность на земле стали нашим стремлением, нашей жаждой. Поэтому те, кто там сидят, поднимайтесь и быстренько сюда. Мы вас здесь ждем. Давайте, брат начинает. Аллилуйя. Господь говорит, и поставил судей на земле по всем укрепленным городам Иудеи, в каждом городе, и сказал судьям, смотрите, что вы делаете, вы творите не суд человеческий, но суд Господа, и Он с вами в деле суда. Итак, да будет страх Господень на вас, действуйте осмотрительно, ибо нет у Господа Бога нашего ни правды, ни лицемерия, ни мздоимства. Праведность на земле стали нашим стремлением и нашей жаждой. И мы сейчас особенное внимание определим и посмотрим на стремление и жажду. Пусть Господь сейчас поднимет жажду в наших сердцах. Пусть мы горим, пусть стремление просто ведет каждого человека на каждом месте, где бы вы ни находились, на работе, в учебных заведениях, в школах. Пророк Софония говорит, защите Господа все смиренные земли. Все смиренные земли. Это прежде всего люди, покорившие свои сердца Иисусу. Смиренные. Смиренные пред Богом, смиренные пред Его законом, пред Его Словом. И тогда Он обещает, исполняющие законы Его, защите правду, защите смиренно-мудрее. Это повеление от Бога. Взыскать правду и взыскать смиренно-мудрее. Послание Галатам, 1 глава, 15 стих и 16. Бог призвал благодатью Своею, благоволил каждому из нас. Аминь. Благоволил. Аминь. И дальше. И Он хочет открыть в каждом из нас Своего Сына, чтобы мы благовествовали. И благовествуя мы не советовались ни с плотью и ни с кровью. Аминь. Мы должны советоваться с Духом Святым. И дальше Слово Божье говорит в Исаии, эти места, которые мы читаем, Он говорит, что тогда откроется, как заря, свет Твой, и исцеление Твое скоро возрастет, и правда пойдет пред Тобою, и слава Господня будет сопровождать Тебя. Во имя Иисуса. И моя молитва, чтобы мы не советовали с кровью и плотью, чтобы все то, что есть преградой, для того, чтобы мы были водимы Духом Святым, пусть оно будет умерщвлено сегодня, пусть оно будет умерщвлено. И тогда слава Божья, тогда правда Божья, тогда справедливость Божья, она пойдет пред нами во имя Иисуса. Аллилуйя. Давайте воздадим славу Господу. Слава Тебе, Господь. Аллилуйя. И мы молимся за 4 пункт, чтобы Божья справедливость и праведность на земле стали нашим стремлением и жаждой. Скажите, когда приходит жажда или когда приходит аппетит? Во время еды. Поэтому, когда мы будем делать правду, тогда у нас и будет желание этой правды, чтобы она, правда Божья,
это приходит вкус. И это не приходит сразу, это процесс ученичества. И пророк Исаия, 1 глава, здесь сказано: научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайте за вдову. Можно сказать, что весь этот мир – это сирота, вдова и угнетенный. И когда ты выходишь на улицу, перед твоим взором открывается эта картина. Ты просто не знаешь, за кого хвататься. Буквально все общество нуждается в спасителях. И здесь написано, что научитесь, да? Как мы научимся? Мы просто несем эту правду практически. Мы отказываемся от того, что хочет плоть, от этих привычек, и мы начинаем практически воплощать это в жизнь. И тогда приходит эта жажда. И написано, как вознаграждение от Господа: если захотите и послушаетесь, то будете вкушать благо земли. Большинство людей ищут благо земли, и они не приходят, потому что люди не ищут правды и не учатся делать эту правду. Давайте мы помолимся, чтобы дух ученичества сошел на нас, и мы жаждали учиться делать правду. Мы молимся за себя и за всех детей Божьих. Наш пост очень стратегический пост. И мы молимся, и мы верим, что Божья благодать сходит на всю Украину, на каждого человека, рожденного свыше. По всему миру это помазание приходит на всех людей. Баптистов, пятидесятников, неважно кто он. Если он Духа Святой имеет, он Божий человек. Поэтому мы будем молиться. Такие будет какая-то ответственность, зрелость, послушание, одно сердце с Богом, Отцом, и может еще много-много другое. Лидер начинает, пастор начинает. Аллилуйя, наш Бог. Внимай мудрости моей и преклони ухо твое к разуму. Поэтому мы будем сейчас молиться и высвобождать знание и мудрость. У кого не достает знания, просите у Бога. У кого не достает мудрости, Господь говорит: просите, и дано будет вам. Аллилуйя. Любовь верна. Любовь верна. И вы знаете, в последнее время верность, что-то с ней происходит. И если проблема с верностью, значит, есть где-то блуд. И написано в Слове: «И видел, что жена упоена была кровью святых и кровью свидетелей Иисусовых, и, видя, дивился увиденным». Сейчас на этом месте это престол Бога, это жертвенник, на который мы приносим себя, мы приносим свою веру, мы приносим свою плоть. И я просто хочу молиться по Слову Божьему за верность, что показал мне чистую реку воды жизни, светлую, как престол, истекающую от престола Бога и Агнца. И я верю, что Бог сейчас покажет этот престол, где будут течь реки воды святой от престола Бога и Агнца, чтобы было очищение от всякого блуда, от всякой неверности. Аллилуйя, церковь! И мы молимся за качество сыновей. И мы будем сейчас молиться за ответственность. Я думаю, что ответственность – это отличительная черта вообще христианства. Аминь. Мы будем молиться, чтобы Бог, Он наградил нас вот этой ответственностью.